Разве не прекрасно? Папа с дочкой вдвоем. Где папа? Ку-ку. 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 Тебе что, уже надоело? Еще лимонада, дамы? Нет, спасибо. У Ральфа Вигама и то был лимонад лучше, а он его пальцем мешал. Итак, нас попросили сделать дизайн для класса, где детки будут ждать, пока их заберут. У меня есть идея. Мардж, у тебя так много потрясающих талантов, но твое чувство стиля... Один из них, боюсь, что нет. Инструкции. Что? Это птичка? Мардж, ты делаешь чай? Да, холодный. Что за хрень? Мэгги? Это ты? Но я им покажу. Я сделаю такой класс, какого эта школа еще не видела. Что вы думаете о моем классе ожидания? Потрясающе. Сложно поверить, что раньше здесь находили мертвых крыс. Послушайте, я недавно купил старое здание почты. Не хотите ли быть моим дизайнером интерьера? Что ж, дамы, наконец-то меня оценили. Единственный в городе мужчина с маникюром. Они вас что, достают? В багажнике нет места, босс. Кажется, мой бесталанный сын научился свистеть. Скажи-ка, Гомер, как издать ноту Си во второй октаве? Талант передается через поколение. Надеюсь, у тебя получится лучше, чем у меня. А потом я зазнался. Хотел сделать трюк «Тройной ветер». Порвал связки в губах, пришлось нанимать парня, который целовал мою девчонку. Это было выгодно. Я платил за 5 минут, а целовались они часами. Это моя новая собственность. Бывшая почта Спрингфилда просто бомба. Вы привыкнете. Нам обязательно нужно оставить оригинальный фасад. Да, конечно. Поддержим видимость, так сказать. Вам понравится эта малышка. Она свистит. Надо послушать. Не то чтобы мне хотелось, но это моя работа. Потрясающий талант. А теперь идите, у меня сердечный приступ в 4, и начинается. Что это за свист? Знаешь, как говорят, в браке не задавай вопрос, на который не знаешь ответ. Так говорят адвокатам. Мардж, а если бы у меня был от тебя большой секрет? А если бы у меня был от тебя большой секрет? Доброй ночи. Добрый. Сегодня в голливудских кошмарах. Что? Звездные детки и небо в клетку. В 3 месяца Скайлер Грин уже играла в «Ладушки». В год она выступала на разогреве у Фрэнка Синатри младшего 3-го. Она пошла по наклонной. Слишком часто просыпалась в одной постели с незнакомыми плюшевыми животными и дважды была арестована за то, что перестала быть милашкой. Ладушки, ладушки, где были? В тюрьме и других неприятных местах. Мардж, мне так нравится ваша работа. Это просто... И даже... Эй, вау! С таким количеством спален было сложновато. У вас, наверное, будет много гостей с ночевкой. Она одна из... Нет, нет, она дизайнер. Эти боа из баллончика просто спасение. Господи, как вкусно! Кажется, что секреты здесь есть у всех, кроме нас, да?
Марш Симпсон, это правда? Теперь вместо кукурузы бордель? Неправда. Новый бордель так приятно пахнет. Вы мне соврали. Может, они вас и боятся, но для меня вы просто жирный лгун. О, нельзя звать жирного Тони жирным, нельзя. В старину только двое могли сказать Дону правду. Его капо и его декоратор. Вам повезло. У вашей матери здесь был почтовый ящик. Даже не знаю, верить ли. Вы окружили благословенное письмо своей матери борделем. Хватит, закрывайтесь. Извинитесь перед нашими друзьями из Серого Гуся. А что же будет с моей работой? Немного итальянского огонька. Страховой случай. Это сейчас будет миг ее триумфа. Да ладно, я что, изменил жене ради этого? Смотри, у нее зуб лезет. Это конец для свистуна. Петлю мне и дверную ручку. Этот ребенок переоцененная, скучная пустышка. Единственное ценное, что было сегодня, это то, что я провел время с моей малышкой. А вот и зубик. Спокойной ночи, моя звездочка. И ради бога, если у тебя откроется еще один талант, никому не говори. Спокойной ночи. Я больше не буду записывать Мэгги на конкурсы, не посоветовавшись с тобой. А ты не будешь декорировать бордели для мафиози. Согласна, больше никаких секретов.